Харьковщина уникальна. Тому що за яке направлення не візьмісь воно має гарну історію, гарні традиції і продовжується тими натхненими людьми, які вкладають у свою справу душу. Тому ми підтримуємо мистецтво і підтримуємо культуру для того, щоб і вчителі могли змогу навчати у гарних умовах і на гарних інструментах, і мати гідну заробітну платню. з цією метою, ми театрам і концертам установам підвищимо заробітну платню на 30% з наступного року. І звичайно надаємо умови для того, щоб люди ходили в нормальні театри. Ми збільшуємо матеріально технічну базу і робимо ремонти в багатьох театрах. Ми також ремонтуємо будинки культури і будемо в подальшому закладати фінансування для того, щоб продовжити цю системну роботу у наступні роки. То та що не потрібно уділяти увагу культури і в воєнне вірю. це об'єднує людей. Імена це заповнює наші душі. И это дает нам возможность объединяться и делать новые, полезные дела для общества. Я думаю, что многие из вас слышали, что в Харьковской области объявлено военное положение. Пользуясь сегодняшней возможностью, хочу сказать, никаких коррективов в жизни харьковчан носить не нужно. Все будет в порядке. Работайте, учитесь, ходите на концерты. Все мероприятия будут проводиться в обычном графике, и новогодние в том числе. Мы обеспечим мир и безопасность на территории региона. Человек формируется в школе. В вашей школе сформировалось очень много достойных людей. Я желаю, чтобы и в дальнейшем ваши выпускники прославляли свою школу. Я желаю, чтобы как много больше звезд выходило из этих дверей. Я желаю коллективу удачи, вдохновения, любви своему делу. мы, ну, конечно же, благодарны ученикам. Видите, как вас поддерживает да. Поздравляем. Поздравляем. Особая благодарность у Александра Святична. Конечно, это большое счастье, что в главе области стоит человек, который понимает значение культуры, роль культуры, что это основа всего. Будет образованный народ, будет культурный народ, все у нас будет. Если бы видели, как Юлия Александровна требует со всех строителей, чтобы действительно наш храм с вами был построен, как, как сегодня мы всем в ожидании этого живем, спасибо вам огромное. И действительно очень хорошо, что культура действительно здесь, в Харькове, у нас, в нашей области, в надежных руках. Спасибо вам огромное. Столько лет прошло, столько, можно сказать, десятилетий. Я по-прежнему волнуюсь на этой сцене, я по-прежнему испытываю трепет, когда захожу во двор этой школы. Я благодарю школу свою за то, что я здесь впервые любил, за то, что я здесь впервые читал, за то, что я впервые здесь играл, за то, что я впервые выступал на этой сцене. Я испытал здесь все, все многие вещи впервые. И все это стараюсь через всю свою жизнь. Музыкантами нас школа делает всех, но она прежде всего делала нас всех людьми. Я очень люблю свою школу, люблю своих преподавателей. Иногда бывает сложно, готовясь к конкурсам, к академ концертам, к экзаменам.